Всем привет, ребята! Это очередная серия про Toyota Camry 20. Решил я как-то тут заняться самодиагностикой. Спереди что-то у меня, значит, застучало. Я решил, что это стойки стабилизатора. Решил, так сказать, себя проверить. Но действительно это стойки стабилизатора или нет? Закупил, значит, две стойки стабилизатора по 700 рублей. Made in Japan. Японские, говорят, очень хорошо ходят. Ну и два приводных ремешочка. Давно хотел закупить их, потому что ремешочки, они все уже с трещинами. А я езжу достаточно часто, очень далеко. И неприятно, что если бы случилась такая ситуация, чтобы ремешок лопнул. Поэтому ремешки у нас Mitsubishi. Два ремешочка. И тот, и второй. Так что в Toyota Camry будет чуть-чуть от Mitsubishi. Ну что, сейчас едем в сервис. Меняем стойки стабилизатора, меняем ремешки, посмотрим, угадал я или нет со стойками стабилизатора. Погнали. Парни, забрал тачку с сервиса. В общем, проблема со стойками стабилизатора, то что что-то бренчало спереди. Проблема не ушла. Стало, конечно, получше при езде, но все равно при повороте руля что-то там такое побрякивает. Надо все-таки будет ехать на диагностику и уже смотреть, поднимать машину на домкрате, либо поднимать машину на подъемнике, качать колесо и смотреть, что же там такое случилось. Поменяли два приводных ремня. Когда меняли ремни, обнаружили течь под генератором, где располагается термостат и помпа. Там небольшая такая течь от потевания. В дальнейшем надо это тоже будет обратить на это внимание. И еще буквально уже неделю, наверное, или дня 4 мучает такая проблема, как указатель поворота нажимаем налево, такой идет жесткий треск. Я сейчас ребятам в WhatsApp скинул это видео с этим жестким треском. Что такое случилось, когда заново включаешь поворотник, этот треск уходит, то есть идет, значит, лампочка с указателем поворота начинает моргать, то есть и поворотники на самом автомобиле тоже начинают моргать. Ну что ребята мне напишут, значит, в комментариях, я вам сообщу, что же за такой треск и как с ним бороться. А пока что все, до встречи. На передачу. Рычаги как бы целы, самим все отлично. Вот как при повороте, когда руля, вот какой-то звук из левого колеса. А когда все, стойки стабилизатора новые стоят. Да, стойки поменял, но вот этот звук вообще все равно не ушел. Что такое, непонятно. А со стойкой все нормально там? Когда на повороте? Да, на повороте, вот колесо, когда выворачиваешь, и такой звук идет. Какой звук идет? Ну, такой... Вот. Может вообще шузнуть. Ты бы выехал, сам попробовал. Включение. Включение. Включи в замок. Нету там? На улице выезжаешь вправо-лево, кучу до упора и газ в пол. Вот тебе шузы будут. Надо посмотреть, потому что подвеска вроде как все целое. Все цело там? Подвеска целая. Подвеска целая, да? Парни, всем привет! Я сейчас нахожусь на сервисе. Вон видите, машинка у вас на заднем плане, видно ее. Значит, что
Сейчас вы видели, диагностика подвески была. Все проверили, с машиной все нормально, но все равно какой-то характерный звук доносится из переднего колеса. Ребята сказали, что это, возможно, шаровые. Пока не переживать, ездить и ждать, пока шаровую разобьет побольше. Тогда уже будет понятно. А так с подвеской все в порядке. Будем ждать продолжения, что же это за звук. Ждите следующее видео.